Доброе утро, друзья дорогие. Я прогуливаюсь тут немножечко по пути в магазин. Рядом с нашим домом есть рощица такая. Я думаю, что камера не передает всю краску, эту палитру цветов удивительных. И солнышка хоть и нет, просто поразительно красиво. Красные цвета, желтые цвета. Просто удивительно. Все как славит Бога все творение. Душа отдыхает здесь. Вообще удивительно Бог человека сотворил, что его глаз может так воспринимать цвета. Конечно, я скажу, камера так не передаст. Дубы такие золотые стоят. У нас молодая дубовая рощица здесь вообще. И красные, желтые цвета, и зеленые. Есть еще дубовые листья зелененькие. Вообще просто удивительно. Слава Богу. Очень нравится мне осень. Бог самый великий художник. И вот такие пушистые есть тут у нас растения. И оранжевые. А когда это все на фоне голубого неба, если я солнышко дождусь еще, я обязательно засниму. Сегодня надо взять семью мою, детей, жену и обязательно сюда пойти, пока красота эта вся не опала. Потому что ветер уже сильный поднялся вчера. Так дул ветер, я думал, не успею здесь побыть, погулять, поснимать. Вот в этой красоте. Это просто, чудо. Просто чудо. Поэтому хотел бы это с вами впечатление разделить от пребывания здесь. Вообще. Мы были в Святогорске буквально пару дней. Там так красиво вообще тоже. И так нам мало этого было. Я думаю, у нас тут есть свои уголки такие классные. Надо пользоваться вот таким временем. Мы можем проводить время с Богом в молитве. Можем проводить время с Богом, пребывая в Его Слове. А можем проводить время с Богом, прогуливаясь, наслаждаясь природой, творением, которое само проповедует о своем Творце. А можно это все еще и сочетать. Молясь, славя Бога, прогуливаясь по таким удивительным местам, цитируя вслух или в мыслях места Священного Писания, по таким тропам, дорожкам. Это вообще просто удивительно, друзья. Пусть Господь вас всех благословит. Хорошего вам дня, замечательного. Не знаю, будет ли у меня возможность какое-то видео снять, ролик какой-то снять. Я молюсь именем Божьим во имя Иисуса Христа. Всех благословляю. Молюсь за все нужды, которые есть у народа Божьего. То, что братья и сестры пишут и в группу нашу церковную, кто болен сейчас. Сейчас это немощь, болезнь ходит по земле. И мы молимся об ограде, защите Божьей для Божьих детей, для христиан. Не только нашей церкви, не только в нашем городе. Много людей у нас тоже болеют, к сожалению. Но молимся, и я молюсь. Соединяюсь с братьями и сестрами в этой молитве о всех христианах, о всех родных и близких, о наших, о ком переживает наше сердце, чтобы все были живы, здоровы, чтобы Господь хранил, миловал, любящий Бог. Смотрите, Его любовь в Его творении, в этой красоте удивительной. Я люблю здесь бывать, гулять, размышлять, когда у меня это получается. Зимой здесь тоже просто потрясающе, когда снег и деревья стоят в снегу. Вообще замечательно. Сердце радуется, душа отдыхает. Слава Богу, Отцу, Иисусу Христу, Духу Святому, братья и сестры. Да благословит Господь вас обильно всех, очень сильно.